Ну что, друзья, всем привет из леса в Подмосковье. Прогулки после ковида, реабилитация. На улице тепло, где-то плюс 7, плюс 8. Вот в лесу, мне кажется, чуть прохладнее, градусов 5. Вот. Ну, будем смотреть подмосковный лес. Давайте. Вот такая дорожка в лесу. Никто у нас тут не ездит. В Карелии, я смотрю, дорожки наезженные. Народ туда-сюда. Здесь это никому не надо. Никаких тебе туристов. Никого вообще. Несмотря на то, что это вроде бы 100 километров от МКАДа всего. Ну вот тебе и 100 километров. Такой красивый лес. Вот. Вот такие дела. Вот такая тут погода. Лес Подмосковья. Ну хорошо. Особо приятно, как листья шуршат под ногами. Такой лес. Такие какие-то дорожки, уходящие в сторону. Посмотрим. Вон там. Ну, пора начинать искать чагу. Сейчас пойду, где березняк. Вон там он. Видно его. Мне надо просмотреть. Может, что-то есть, наметить хотя бы. Топорика у меня с собой нет. Но на будущее. Так, друзья. Смотрите, что нашел Ватсон. Вот такая дорожка. Из вот таких грибов. Вон там их очень. И дальше. Ну, без Ватсона не получается. Можно посмотреть. Ну, давайте посмотрим. Вот так вот возьму. Что это за гриб. Вот такая у него низ. Вот такой. Вот. Такой верх. Рядовка. Или бледная рядовка, или бледная хорошовка. Не поганка же. Красивый какой. Вот такие грибы. А это вот столько валежника в лесу. Такие залежи. Дров. Дрова. Никому не нужны эти дрова. Столько было крика, валежник. Все преет и гниет. А вот такое дерево, друзья, это уже не валежник. Вот оно не упало, частично держится. И за это дерево уже может быть штраф, если его сейчас спилить, не взять там домой себе. Вот. Такое дерево брать нельзя. По местному законодательству точно. Не знаю, я не читал по стране, но, наверное, и по стране примерно то же самое. А в Подмосковье штраф не маленький. Поэтому брать такое дерево, вон еще такое дерево, если вам видно, не знаю, можно увеличить, конечно. Вот это не валежник. Вот, а казалось бы, почему? Его запросто можно брать. Вот, оно уже биологически срок свой отжило. Для каких-то технических вещей, не знаю, доски из него. Ну какие доски, ребята? Какое из этого дерева доски? Вон еще такое же. Но тем не менее, видите, такие у нас законы.
Может быть, мое видео законодатели посмотрят. И изменится что-нибудь. Ну, это, конечно, больше моей фантазии. Вы сами знаете наших законодателей. Вот пойдем потихоньку дальше. Вот там такое дерево еще одно. Не знаю, видно вам или нет. Вот. Везде такие полувалежники. Не говоря за настоящий валежник. Давайте сюда свернем и посмотрим, что тут. Что тут за валежник. Ну, посмотрите, какое большое дерево. Упало. Сколько с него было бы дрова. Вот это просто Подмосковье. Ведь тут куча банек у людей. Я вижу, машины стоят около трассы с дровами. Вот, фантастические деньги стоят. Люди покупают. А почему покупают? Потому что могут себе... Посмотрите на это дерево. Вот оно уже становится ничем. Спревает, а? Могло бы принести сколько пользы кому-то. Все равно углерод. Вот прение это что же медленное горение? Может быть, конечно, тут биоценоз свой, больше жизни. Это бесспорно, чем печка. Но ведь они, эти, кто топят бани, ведь они жгут гораздо более ценные деревья. Смотрите на этого монстра. Он буквально как крокодил. Огромное дерево. Вот сколько шагов, давайте посчитаем. Сколько шагов только оно лежит. Моих больших. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 шага, друзья. И еще это просто оно отломилось. Оно, видимо, еще шагов 10 было вверх. Если это огромное дерево. Вот. Такие вот тут леса. Ну вот то, что ближе к дорожке, видимо, вывезли. То ли мешало, вот пни остались. Конечно, не видно. Но много деревьев, которые просто здесь преют и исчезают. Опять вышли мы на эту дорогу красивую. Пойдем дальше смотреть. Ну, возле дороги, видимо, убирает лесохозяйство какое-то. Вот еще Ватсон обследует кучу деревьев, сложенных пеньков каких-то. Вот на них падает. Плохо видно. Вот тут много дров. Можно сюда приехать и развести хороший костер. Вот интересно будет. Ну, пойдем дальше посмотрим. Вот такие дела. Вот, кстати, используйте вот такие вот браслетики. У меня еще старого выпуска. Но отлично работает. Вот такие браслеты. Он шагомер. Сколько вы шагов за сегодня прошли? Интересно, что же. Чисто для интереса. Вот там дерево вообще перегородило. Вот тут мы на перекрестке стоим. Вот. Может быть, туда въезд запрещен. Куда-то. Вот такая там дубина здоровая лежит. И тут перекресток. Тут, кстати, блудануть легко. Идешь, какие-то перекрестки. А идем мы вон оттуда. Вот с той стороны. Так что вот такой. И туда дорога. Туда дорога. Вот такой лес. Ну вот так, друзья. Пошли мы искать чагу, а вам всем пока.